Здравствуйте, с вами Шерипасика, и сегодня мы будем делать упражнения для верхней части тела. Это голова. Это все органы выше плеч, шея, щитовидная железа, ухо, горло, нос, глаза. И делая это упражнение регулярно, можно укрепить местный иммунитет этих органов, устранить какие-нибудь мелкие дефекты их функциональности и, в принципе, укрепить эти органы и не допустить заболеваний. Это упражнение связано с 5 элементами, а именно с восходящим ветром. И это бонское лечебное упражнение, и делать его нужно каждый день на вдохе. И сейчас покажу как. Итак, мы садимся с прямой спиной, голову держим прямо, делаем вдох и задерживаем дыхание. И теперь обводим вокруг головы правой рукой и выбрасываем по одному пальцу. Сначала большой, потом указательный, средний, безымянный и затем мизинец. Все остальные пальцы в этот момент сжаты в кулак. То есть мы выбрасываем только один палец каждый раз. Когда мы обводим сжатым кулаком вокруг головы, мы собираем все элементы, все пальцы сжаты. И затем мы выкидываем по одному пальцу. Каждый палец отвечает за свой элемент. И таким образом все элементы в области головы приходят в равновесие. И так мы делаем 3 раза. Вдох, потом двумя руками по очереди выкидываем по пальцу и выдох. Такое, на первый взгляд, простое упражнение, но если делать его постоянно, то, например, если у вас слабое горло, постоянные ангины, или нужно нормализовать работу щитовидной железы, это упражнение очень и очень помогает. С вами была Шерипасика. Подписывайтесь, ставьте лайк. Будем продолжать процедуры и упражнения.